Ава, Отче, спасибо Тебе, Иисус, ибо Ты вернул нас в присутствие Отца, и Ты дал нам иметь доступ к славе Божьей. Спасибо Тебе, Иисус, ибо мы были потеряны, и мы бродили повсюду, как овец, не имеющие пастыря. Но Ты нашел нас и вернул нас к себе, к блюстителю наших душ. Низкий поклон Тебе, Отец. Низкий поклон Тебе, Иисус. Низкий поклон Тебе, ибо Ты Господь наш, ибо Ты Спаситель наш. Низкий поклон Тебе. Мы любим Тебя. И мы восторгаемся Тобою и говорим спасибо, благодарение, благодарение, благодарение. Позволи нам и в этот вечер окунуться в Слово Твое, окунуться в Дух Твой, окунуться в силу Твою, который способен преобразовывать нас, чтобы нам еще больше познавать Тебя, дабы нам идти от веры к веру, от силы к силе, от славы к славе. О Господь, о Иисус, мы приветствуем Твое присутствие здесь. Мы приветствуем Твою славу здесь. Пусть сегодня каждый будет благословлен. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Ава. Спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя. Дух Святой, коснись наше сердце. Дух Святой, направь наш дух. Дух Святой, Дух Святой, будь с нами. Трудись в нас и над нами. И пусть сегодня каждое сердце услышит Твой голос. Каждое сердце слышит и примет Твое Слово. Пусть для одних это Слово будет светильником. Пусть для других это Слово же будет хлебом. Пусть для третьих это Слово будет манной. Пусть для других это Слово будет жезл Аарона для знамений и чудес. Пусть для иных это Слово будет откровение. Пусть для других это Слово будет вода жизни, которая очищает нас. Пусть для иных это Слово будет тело Твое, которое умирает на Голгофе, дающее нам доступ святых святых посредством завес, который открывается. О Господь, освети нас Твоим Словом. Во имя Иисуса дай нам уши, которые слышат, и глаза, которые видят, сердце, которое разумеет и способен вмешать и сохранять Божьи тайны. Во имя Иисуса мы молимся. Благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя. Аминь. Располагайтесь, пожалуйста, в присутствии Божьем. Молитву написали? Хорошо. Поскольку в эти дни у меня на сердце, у нас на сердце говорит об отцах, об учителях и о коучах, то есть о тренерах, я хотел по четвергам поделиться некоторые вещи, связанные с этими тоже. Как бы главный стержень мы рассуждаем по воскресеньям. Но жизнь так устроена, что если мы знаем только главное, а дополнительно не знаем,
то мы далеко все равно не дойдем. Главное – это главное. Но главное приносит нам благословение, когда мы наряду с главным, главной истиной, мы знаем еще и дополнительные истины. Аминь. Аллилуйя. Позволите мне поделиться с вами Словом Божьим, и я верю, что это будет благословение во имя Иисуса. Поэтому сегодня наша короткая тема будет называться «Благословение для сверхъестественного». Мы говорим в контексте познания и взаимоотношения с отцами, с учителями и с наставниками. Но сегодня мы больше будем говорить о взаимоотношении с отцами. Бог даст жизнь, в воскресенье мы еще более глубоко будем говорить об отцах. Ибо в прошлый раз мы говорим 10 примерно категорий отцов. В следующее воскресенье будем говорить о 3 категориях отцов. Это будет как продолжение, но в то же время как бы не продолжение. Поэтому те, которые слышали первую часть, надо услышать вторую часть, чтобы иметь полноту понимания. Конечно, будет и 3-я часть, но это позже. Давайте откроем Библию, будем читать во имя Иисуса Слово Божие. Аминь. Ибо Слово Божие живо и действенно. Слово Божие – это Слово от Бога, владыка неба и земли, который говорит нам свое Слово, или который дает нам это Слово, чтобы там мы находили Его Слово и Его сердце. 3 Царство, 2 глава, и мы читаем с 3 стиха. «И храни завет Господа Бога твоего, ходя путями Его, соблюдая уставы Его, заповеди Его, определения Его, постановления Его, как написано в законе Моисея, чтобы тебе благоразумны, чтобы тебе быть благоразумны во всем». Аминь. Аллилуйя. Давайте прочтем 3 главу, то есть 3 царство, 8 главу. Мы читаем 58 стих. «Наклоняясь к себе сердце наше, чтобы мы ходили по всем путям Его и соблюдали заповеди Его, и уставы Его, и законы Его, которые Он заповедовал отцам нашим». Аминь. Аллилуйя. Тут написано, что когда в Старом Завете Бог начал работать с людьми, чтобы создать себе отдельный народ, который бы назвался народом Божьим, и так он назвался, он отделил Авраама, Исаака и Якова, и он дал им, заповедовал им законы, уставы, заповеди. Вы со мной? Определения, постановления. Бог заповедовал им. И это будет продолжаться через Моисея более конкретно. И мы видим здесь разные слова. Сегодня с некоторыми слушателями об этом говорили. Есть слово законы, законы Его. Что Его еще? Уставы Его. Что еще? Заповеди Его. Что еще? Определение Его. Что еще? Постановление Его. Аминь. Аллилуйя. Мы видим, есть законы, есть заповеди, есть уставы, есть определения, есть постановления. Слово «закон» – это общее слово. Иногда, там, где надо было написать уставы, фигурирует слово «закон». Иногда, там, где можно было написать заповедь, находится там слово «закон». То есть слово «закон» оно более общее. Но
когда Бог хочет ввести нас в конкретизацию, то Он начинает более детально распределять, что где-то закон является законом, где это заповедь, но не закон. И где-то это уставы, но не закон. Где-то определение, но это не уставы, это не закон и это не заповедь. Вы меня понимаете? Поэтому во времена Моисея был закон. Наряду с этим было постановление, наряду с этим было определение, наряду с этим были уставы, наряду с этим были заповеди. Поэтому закон моисейский, когда Старый Завет закончился, эти законы аннулированы. Они к нам не относятся. Но есть вещи, которые отчасти относятся к нам. А есть вещи, которые буквально относятся и к ним относились, и к нам относятся. Например, заповедь. Иногда заповедь также называется законы Божьи. Но по сути, эта заповедь, это не законы моисейские. Заповеди Бог дал от начала, это 10 заповедей. Они вечные, настолько, насколько люди будут жить на земле. То есть для людей в теле на земле, они всегда будут. Вы меня слышите? Это очень важно. Уставы, они меняются. Некоторые уставы не меняются, потому что некоторые уставы, когда будете читать, например, книги Иов, мы увидим, что там Бог говорит об уставах. Например, Бог дает устав солнца. Бог дает устав земли. Бог дает устав водам. Доколе до селе дойдет, до туда далее не пойдешь. Это называется уставы. Равно как законы, но другой. Понимаете, да? Определение или постановление. Постановление – это принципы. Это наш новый язык. Принцип, например, это как принцип, подобно как закономерности. Это уставы, но не очень. Это вроде заповедь, но не заповедь. Это вроде закон, но не закон. Но иногда принципы, мы называем их законами. Например, законы тяготения. Это принцип такой. Это закономерность, по которой вещь живет, как только ты спускаешься от Луны к нам. Мы понимаем, да? Но иногда там можно поставить слово закон, законы земли или земные законы. На самом деле, это слово закон слишком общее. В данном случае мы имеем в виду постановление или принципы, или закономерности. Понимаете, да? Поэтому, когда мы развиваемся в Боге, нам надо понимать эти вещи. Они порой путают людей. Поэтому мы порой говорим так. Мы не живем под законом, мы живем под... А какой закон мы имеем речь? Потому что уставы иногда тоже называются законом. Принципы иногда тоже называются законом. Заповедь иногда тоже называется закон. Как? Мы живем не по заповедям. Можно творить что угодно по отношению к 10 заповедям, потому что мы живем под благодатью. Когда апостол будет учить нас в посланиях, вы видите везде, они напоминают нам строго о заповедях. Хотя он говорит, что мы не под законом моисейским, но все равно мы живем в заповедях. Да? Возлюби ближнего, это заповедь. Почитай родителей, это заповедь. Апостол Павел об этом любит говорить. Это заповедь. Это не закон, это заповедь. Иногда называется законом, но на самом деле это не закон. Мы понимаем, да? Итак, в это время, когда будем развиваться в вопросе отцовства, я бы хотел, чтобы вы это сохранили. Потому что я вернусь к этому вопросу в воскресенье и в будущее, потому что я уже услышал некоторые реплики у некоторых людей, которые как бы, некоторые, конечно, смиренные, просто задают вопросы, потому что не очень понятно. А другие смиренные наезжают, говоря, какие там отцы? Мы все одинаковы во Христе.
Когда человек нарушает заповедь, он виноват, грешный перед Богом. Когда человек нарушает закономерность или принципы, он может не быть грешником перед Богом. То есть это он не грех сделал, но он может пострадать из-за этого. Когда человек выйдет с 5-го этажа через окно, он Бога не обидел. Он не согрешил против Бога. Но, увы, он будет находиться в больнице или похороним его. Вроде он не согрешил против никого, но он нарушил принципы или закономерности. Понимаете, да? Также и здесь. То есть, когда мы не знаем об отцах духовных, об учителях, и когда мы не паримся, нам они не нужны, мы не согрешаем. Но, не зная об этом и не живя по этим принципам, мы много чего теряем. И у нас много вавки будет, которые вообще не нужно было бы. Вы понимаете? Поэтому мы должны понимать, есть главное, а есть второстепенное. Но даже когда мы знаем главное, мы далеко не дойдем, если мы не будем учитывать второстепенные вещи. Вот об этом идет речь. Поэтому пока рано нападать на меня. Конечно, когда человек не учитывает духовных родителей, не хочет иметь дело с ними, вообще не думает так, он не согрешает. Нет, нет. Но это некоторые принципы и закономерности в духе, которые приносят пользу людям. Поэтому в некоторые вещи будут бедствия, которые человек будет говорить, я не согрешил нигде. Но почему? Откуда у меня эти бедствия? Потому что некоторые постановления или принципы, или закономерности, человек не знает их и не учитывает их. Аминь. Аллилуйя. Давайте откроем Писание. Я чуть-чуть издалека начал, чтобы просветить некоторые вещи здесь. Наша тема называется «Благословение для сверхъестественного». Давайте откроем местописание, которое мы с вами хорошо знаем. Бытие, 27 глава, я читаю с 20 стиха. «И сказал Исаак сыну своему Исав, что ты скоро нашел, сын мой?» Он сказал, потому что Господь Бог твой послал мне навстречу. И сказал Исаак Якову, подойди, я ощупаю тебя. Ты ли сын мой Исав или нет? Яков подошел к Исааку, к отцу, и отец ощупал его и сказал, голос Яков, а руки Исава. И не узнали его. Вот эта фраза, которая меня удивляет. И не узнали его, потому что руки были, как руки Исава, брата его, косматы. И благословил его Господь. И сказал, ты ли сын мой Исав? Он отвечал, я. Исаак сказал, подай мне кушанье. Он покушал и принес ему вино. Он пил и сказал, подойди, я поцелую тебя. Он поцеловал его и начал благословлять. 28 стих. Да даст тебе Бог от росы небесной, от тука земли. 29. Да послужит тебе народы, и да поклонятся тебе племена. Проклинающий тебя проклят будет. Благословляющий тебя благословлены. Как только он завершил благословение, появился Исав. Аминь. И Яков ушел с благословением. Итак, мы помним это благословение. Мы называем это благословение Отца. Благословение направлено на первенца. Потому что так они были научены Богом, что они должны благословлять детей своих, но в первую очередь первенца. Мы помним, да? Поэтому он сказал, иди,
налови мне дичь, которую я люблю. Если он сказал, который я люблю, это значит, часто этот сын готовил эту дичь и угощал отца. Поэтому отец и всего, что он кушал от сына, вот это он оценил и он любил это. Смотрите. Это означает, что часто, может быть, иногда Исав готовил и также угощал отцу, и определенное блюдо он давал ему, которое ему нравился. Нигде не написано, что всякий раз, когда он давал ему дичь, отец благословлял его. И вообще, вы нигде не увидите до этого местописания, что все это время, когда дети росли в доме отца и мамы, что он благословлял их. Мы предполагаем, что, будучи людьми Божьими, чем более патриархи, и любящие своих детей, свою семью, они благословляли их. Но нигде не зафиксированы эти благословения. Это означает, что когда он рассуждал или молился наедине с Богом, он в сердце своем или шепотом наедине благословлял свою семью и своих детей. И, скорее всего, эти дети никогда не слышали, как отец благословляет их. Мы уверены, что они благословляли их. Они никогда не слышали, как отец благословляет их. И когда отец увидел, что, скорее всего, он скоро умрет, силы начали покидать его, он решил благословить их. Видите, благословение на каждый день от родителей отличается от благословения, когда отец решает благословить своего сына открыто. И мы видим, что прежде чем благословить, он сказал, иди, налови дичь и принеси мне кушание, какое я люблю. Какое я люблю, значит, он это уже кушал. Но всякий раз, когда он это кушал, он и благословлял его открыто. Может быть, в сердце, может быть, наедине. На этот раз он зарекомендовал ему. Он сказал, когда я наемся, и моя душа обрадуется, и я благословлю тебя более серьезным благословением. Аминь. Аллилуйя. Мы с вами часто рассуждали. Он, будучи отцом, притом патриарх, притом он знал от Бога, что они род призваны, и его дети непростые, они пойдут по следам, их будут патриархами. Почему-то, когда он почувствовал, что скоро, наверное, он умрет, почему просто он не позвал его, не рассказал ему много чего и не благословил его? Кто-то однажды где-то краем слухом слышал, который говорит так. Исаак очень любил кушать. Поэтому прежде чем благословить, он захотел кушать. Я так не думаю. Даже если он любил кушать, понимаете, эти люди были очень богаты. Он мог сказать так, я хочу наесться сначала, прежде чем благословить всех. Жена, возьми самое хорошее там и принеси мне. Нет, он сказал, иди налови. И вообще, когда он вернулся, якобы вернулся, на самом деле брат был, он сказал, как скоро ты поймал сын мой? То есть он даже удивился. Почему? Потому что он рассчитал то, что когда сын пойдет ловить дичь, ему нужно будет что? Попотеть, потрудиться. Это для него будет как цена. Поэтому особо благословение родительское приходит или высвобождается, когда есть цена. Поэтому он удивился, что как ты скоро нашел, сын мой? На что рассчитывал? Чтобы он долго нашел. А это значит, он будет бегать по лесу искать, охотиться. То есть это будет цена. И потом, когда он еще будет трудиться, он и сказал, что перенесешь, мама приготовит. Вы думаете, что Ребекка плохо готовит?
Нет, он сказал, ты сам приготовь, и ты сам принеси мне. То есть все он делает специально. Каким образом? Потому что эти люди, они были пророками. Однажды, когда Саул искал животные отца, которые потерялись, и в конце концов они не нашли. И его помощник сказал, в этом городе, где мы остановились, есть прозорливец, Уриэль. Пойдем туда, и он расскажет, что нам делать. Что Саул сказал своему слугу? Что мы принесем ему? То есть они были научены. Чтобы идти вопрошать пророка, надо обрадовать его душу. Поэтому духовный отец, иногда он действует просто как отец, а иногда, когда он что-то делает в серьезные моменты, он действует как пророк. Поэтому он сказал, эти люди были богаты. Он мог возжелать любое животное, приготовить ему тут же. Но он сказал, иди на охоту. Не то, что у меня дома. Иди на охоту. Побегай. Постарайся. Цена должна быть. И когда ты принесешь, не мама, ты сам, приготовь, должно быть точно блюдо, как ты давали мне в прошлый раз. Очень вкусное. Когда я наемся, и душа моя, ой, подожди, ты пророк, ты духовный отец, ты патриарх. Это дух должен обрадоваться. Он сказал, нет, душа моя. Когда душа моя обрадуется, вот только тогда я тебя благословлю. На самом деле, это благословение принадлежало уже ему, потому что он первенец. По логике Бога, ему не надо было трудиться за этим. Но по логике духовного отца, ему надо было принести цену. Смотрите, когда Якова приносит, ну вы знаете, там что-то произошло, подмена понятий, как Виктор говорит. Когда Якова приносит, он говорит голос Якова. А руки Исава. Потрогали его, руки Исава, косматые. И третья вещь он сделал, проверочно. Понюхали его. Сказал, это благоухание с поля. И он начал благословлять. Наша тема называется благословение для сверхъестественного. Начал благословлять. По какому принципу он благословил? Он-то узнал, что голос Якова. А потом руки и запах Исавова. По какому принципу он благословил? По голосу или по рукам? Потому что он на самом деле точно хотел благословить только первенца по имени Исав, который косматый, у которого как охотник. Поэтому, но он сначала обнаружил, голос – это голос Якова. Если ты стоишь за дверью и просишь у меня что-то, и когда ты заговоришь, я знаю, что это точно голос Романа. И когда он будет пропускать руку через дверь, я потрогаю рука, такая нежная, и с ногтями. Это рука Наташи. Как вы думаете, то, что он просит, я дам ему? Нет. Я сразу определю, что это рука жены его. Я скажу, а что, вас там двое? Конечно. И вы знаете, что когда человек плохо видит, у него осязание и слух обостряется. Он точно знал. В Библии написано, он не узнал его. Кого? Исава или Якова? Он не узнал его. Голос Якова
A ruki Isava inapisana i oni uznali vo. Kavo oni uznali? Как это он не узнал, что это Яков? Хорошо. Он ожидал кого? Исава. Как это он не узнал Исава, если сразу он определил голос? Нет, это голос младший. То есть, по логике вещей, вот эта фраза висит в воздухе. Он не узнал его. Кого он не узнал? По сути, он узнал. Но его сбили с пути что? Запах. Это было проверочно. Подойди сюда-ка, я понюхаю тебя. И он сказал, запах поля, который благословили Бог. Конечно, я бы сказал, именно там должен был теперь эту фразу спуститься. Сказать, теперь-то он не узнал кого? Исава. То есть, другими словами, запах Исава, руки Исава, а как он успел изменить голос? То есть, он мог сказать, что с тобой случилось, сын мой, что голос у тебя изменился? Вы заметите, что он не задал этот вопрос. Мы не можем знать более точно, что с ним, с патриархом, произошло в это время. А произошло Божье вмешательство. И написано, он начал благословлять. Это было отцовское благословение. И смотрите, он подарил это благословение, высвободил. Он сначала привлек его, чтобы он заплатить цену. Цена невысокая, но должна была какая-то цена. И эта цена была нацелена на то, чтобы обрадовать не дух, а обрадовать душу. Отцовское благословение, некоторые благословения от духовных отцов, исходит из их духа. А другие благословения также из их духа, но только когда душа их обрадована. Именно дочь или сынам. И чтобы душа была обрадована, должна быть что? Цена. Почему он благословил по запаху и по руке, по рукам? Потому что рука что делает? Трудится и дает. Голос не трудится и не дает. А рука трудится и дает. Поэтому он оставил голос в покое и сфокусировал внимание на руку. Эти руки кормили меня. Эти руки убили животные. Эти руки приготовили меня. И это делал и вечера третьего дня. И на этот раз тоже это делает. Он поел, точно совпадает. Тот вкус, который я хотел. И он благословит. Там есть еще много истины, которые я сейчас буду говорить, потому что мы отвлечемся. Смотрите. Давайте установим некоторые вещи здесь. Некое благословение родительское. Я сейчас имею в виду, о чем я буду говорить в воскресенье. Физические родители, в то же время и духовные родители. Патриархи были для своих детей и физические родители, и духовные родители. Есть особое благословение от этих родителей. За это благословение требуется цена. И мы это увидели. Есть, знаете, что когда заканчивал свою жизнь на земле Авраам, он не благословил Исаака точно, как Исаак благословляет сегодня, мы читаем. Он дал ему много чего. Это было как материальное благо. Потом написано, Бог благословил Исаака. Исаак благословил. Но благословляя, благословение первенца, но так произошло вмешательство Духа Святого. Я говорю сейчас о некоторых принципах. Труд, рука. Труд, запах,
поле, которое Бог благословил для моего сына. Цена была положена. Эта цена обрадовала душу отца. И он высвободил отцовское, как отец в теле, и отцовское благословение, как отец в духе. Аминь. И он сказал, 28 стих, благословение, экономическое благословение. 29 стих, благословение преимуществовать, что народы будут служить тебе, что даже сыны матери твои будут служить тебе. Третья часть это благословение. Благословляющие тебя будут благословлены, проклинающие тебя будут прокляты. Это он провозгласил это. Аминь. Аллилуйя. Давайте откроем Писание. И как мы заметим, что брат хотел убить своего младшего брата из-за этих благословений. Потому что эти благословения ключевые. Вы заметите, что после этого благословения сразу Исаак не умер. Он еще жил долго. Но эти благословения были высвобождены. Хорошо, я вернусь к этому позже. Давайте прочтем теперь Бытие, 28 стих. Бытие, 28 глава, мы читаем с 1 стиха. «И призвал Исаак Якова, и благословил его, и заповедовал, и сказали, не бери себе жены из дочерей хананейских. Встань, пойди в Месопотамию, в дом Вафуила, отца матери твоей, возьми себе жену оттуда, из дочери Лавана, брата матери твоей. Бог же всемогущий, да благослови тебя, да расплоди тебя, да размножит тебя, и да будет от тебя множество народов. Да даст тебе Бог благословение Авраамова, тебе и потомству твоему. И он отпустил его». Мы читали 27, теперь мы читаем 28 главу. Это совершенно другое благословение. Потому что после этого он еще был там, но когда война усилилась между братьями, мама сказала, давайте отправим его отсюда, чтобы он устроил свою жизнь. И отец еще раз благословил его. И вы видите слова благословения здесь, другие. Эти слова благословения не требовалось, чтобы он принес ему дичь. Правда? Это совершенно другие благословения. И суть этих благословений, вы видите, написано, да даст тебе благословение твоего отца или твоей дедушки. В первом благословении эти слова не было. Да? Да расплодит тебя, да размножит. В первом благословении этих слов не было. Это совершенно другое благословение. Что это за благословение? Это благословение, которое он всего лишь передавал. Потому что это благословение, это те благословения, которые Бог благословил Аврааму. Эти благословения Бог потом продлил и передал Исааку. И в этом ключе, когда уже Яков уходит, чтобы устроить свою жизнь в другом месте, вдали от родителей, он передает ему это благословение. Поэтому у духовных родителей и у физических родителей есть благословение, которое они могут передавать. Это не пророческое благословение, которое он сказал, как в 27 главе. Нет. Это благословение, которое он слышал, что это благословение было на их отец. Теперь он всего лишь, изрекая их, передает. Аминь. Аллилуйя. И вы увидите, что именно эти благословения первые начнут работать в его жизни.
Поэтому, когда Яков уже пойдет и по пути будет ночевать в лесу, Бог откроется ему там. Когда Бог будет говорить с ним, он увидит лестницу, да? В сновидении. И Бог будет говорить. Видите, некоторые слова благословения и обещания Бога совпадают с этими благословениями. Второе благословение, которое мы читали. Размножу тебя, благословлю тебя, и то, и другое. То есть это благословение передается. Иногда, увы, настолько мы не были научены, иногда наши физические родители не знали, какие благословения они получили от предков, от их родителей. Чтобы впоследствии они могли что делать? Передать нам. Поэтому некоторые из нас не имеют благословения по наследству, как бы передано нам от отцов наших. Потому что некоторые отцы не были верующими. А другие, даже не будучи верующими, не обращали внимания на силу благословения. Они даже не знали, что это такое. Поэтому иногда вместо благословения работает не благословение, а что? Передано от отцов наших суетная жизнь. Петр будет об этом говорить. Проклятие. Смотрите. Когда отец, и особенно духовный отец благословляет, он благословляет, высвобождая благословение, когда за это заплачено. Это благословение пророческое. Такое благословение чаще всего сын или дочь нигде, ни у кого не слышал. Эти благословения определяют много чего. Прежде всего, эти благословения определяют сверхъестественные вещи, которые будут происходить в жизни человека. Когда духовный отец благословляет, не благословение на каждый день, но благословение перед определенной переменой и случаем. Эти благословения становятся определяющими в этих случаях. Поэтому прежде, например, начать заниматься серьезным делом, надо поискать, получить пророческое благословение у физических родителей или и у духовных родителей. Вы меня слышите? Прежде начать что-то делать, или начать путешествовать куда-то, или начать серьезное служение, или начать, чтобы начать жениться, выходить замуж. То есть более глобальные вещи в жизни. Человек должен поискать возможность, даже заплатить цену перед родителями физически. Возьми и скажи: мама, у тебя день рождения, и ты знаешь, что я собираюсь выйти замуж или жениться скоро. Но я хочу, я оставлю эту женитьбу на потом, после дня рождения мамы. Потому что в этот день рождения я буду трудиться 2 месяца. Я накоплю денег. Я куплю что-то золотое, которое очень дорого стоит. И в день рождения я принесу ей это. Я скажу: мама, в этот день рождения, вот, и мама скажет: вау, сынок, я не ожидала от тебя, давай-ка я тебя поцелую. Говорит: мама, кроме поцелуя, через месяц я буду жениться. Благослови меня на эту женитьбу. Слова, которые она скажет, определит курс твоей женитьбы. Навсегда. Это называется благословение родителей к сверхъестественному. Благословение от благословения розни. Некоторые благословения, и большинство из них, не надо за них платить. Потому что мы имеем их. Потому что мы дети Божьи. Аминь. Мы имеем их, потому что мы любим друг друга. Любовь благословляет ближнего. Аминь. И не надо, чтобы мне платили за это. Но есть некие благословения
особенно у физически родителей, перед определенными событиями серьезными в твоей жизни. Иди, обрадуй ее душу или его душу. То, что ты не делал раньше. И когда она начнет или он начнет обрадоваться, воспользуйся ситуацией. Поставь проблему или то, что ты начал делать. Скажи: мама, благослови меня. Папа, благослови меня именно на это дело. В это сердце и в этой душе, которая есть радость, поверь мне, Бог заговорит через его сердце. Братья и сестры, вы понимаете, что у нас в жизни, у многих христиан, есть определенные проблемы. Вы заметили, что мало из детей Божьих, которые даже давно в Боге, мало, очень мало, сегодня скажут, что Бог меня посетил. Что я молился, и вдруг я явно увидел, что Бог пришел ко мне. Или я увидел Иисуса в видении, который говорил мне обо мне, о моей жизни, о моем служении. Или я увидел ангел. Или я услышал голос. Или у меня был сон, где ангел Божий или Бог пришел и сказал мне то и то и то о моей жизни, о моем будущем, о моем служении. Или у меня было видение, как будто меня восхитили. Я видел другой мир, который говорили мне. Вы заметите, что эти вещи являются мощным свидетельством один человек из 50 тысяч. Почему? Как только Исаак благословил Якова, и как только Яков ушел, чтобы идти дальше, когда он ночевал на улице, написано, что он увидел яркое видение во сне. И он увидел Бога, который говорил ему. И он услышал внятно голос Божий, который дал ему направление. Сверхъестественное началось. Это же благословение и определил, что когда его обманывали в доме Лавана, ангел пришел к нему и открыл ему видение, ночное видение, стратегии, как ему разбогатеть. Это же благословение сделал так, что когда он возвращается, Лаван ехал за ним, чтобы удручать или вызвать его на дуэль. Ангел Господний, который шел впереди него, двинулся назад и пошел атаковать Лаван. И сказал: не делай с этим молодым человеком ни хорошее, ни плохое. И тогда дядя успокоился. Это же благословение сделал так, что когда он встретился или готовился встретиться с братом, с которым они были в войне, он в это терзание души ночь остался один, молился, бодрствовал, искал Господа. И пришел к нему ангел наяву. Вас не удивляет, что когда он находился ночью, вы просто читайте об этом. Хорошо было бы идти в самой глухой деревне, и там за этой деревней далеко лес, и нету там электричества, и тебе даже не дали ни лампочка, ни светильник, и ни телефон, где есть фонарик. И когда бывает, знаете, ночь бывает разные. Есть период времени в году, когда ночь бывает очень ночь, мрак. И побудь там. И потом вдруг ты видишь человека, в этот лес ходит. Что ты сделаешь? Можешь не отвечать. Именно это благословение духовного отца, за которое он заплатил.
сделали так, что когда он увидел это движение в лесу, понимаете, когда вы читаете местописание, вам кажется, что он там сокрушался, потом посмотрели и видели человек в белом, в хорошем месте, под светом ярко. Нету, не так. Это было недалеко от речки, а недалеко от речки не сама лес растет, а растут это зеленые. Да, очень высокие, где-то мир, где-то. То есть в это, и он смотрит в это зеленое, темное, непонятное камыши, да, что-то шевелится и ходит, и он обрушит это человек, форма человека. Именно это благословение, это благословение дали ему внутренние способности распознать, что это прежде всего человек, раз, и второй, что этот человек непростой, два, и третий, он должен просить у него благословение. Подождите, в лесу, ну хорошо, давайте оставим лес. Сегодня у тебя проблема дома, и ты входишь во дворе, или входишь на улице, ходишь туда-сюда, Господи, я молю Тебя, когда это все закончится, Господи, я устал, помоги мне. И вдруг ты видишь, издалека идет человек, потом проходит рядом с тобой, бум, и стоит, и смотрит. Ты бросил на него, скажи, благослови меня. Скажи, благословение для сверхъестественного. Скажи, благословение для сверхъестественного. Чтобы перешло явно сверхъестественно от Бога, хотя мы уже дети Его, требуется благословение отцовское. Вот поэтому, видите, большинство из нас, мы не сталкиваемся, то, что мы называем encounter с Богом, столкновение с Богом или встреча с Богом, мало у кого это происходит. Конечно, это не должно быть сам Бог наяву. Нет, в разных сферах и по-разному может произойти. Но даже самое маленькое посещение у большинства верующих, которые молящиеся наяву, всерьез, которые очень посвящены, не происходит. Все выглядит так, как будто бы Бог не определил эти встречи с нами. Все выглядит так, как будто мы должны жить, не сталкиваться со сверхъестественным от Бога. Все выглядит так, как будто бы ангелы не должны посещать нас. Все выглядит так, как будто Иисус не должен проявляться нам. Разве Он не сказал? Я читал об этом сегодня. Евангелие от Иоанна 14 главу. Там написано, кто имеет Слово Мое и соблюдает заповеди Мои, Отец мой возлюбит его, и я возлюблю его, и я явлюсь ему сам. Это Иисус сказал. Это Иисус сказал. Хочет увидеть меня, когда я спорю с Богом. Это самое главное местописание, которое я стою. Это нелепо сказать нам, что Он будет являться нам, дать нам условия, а когда мы исполняем это условие, Его условие не исполняется. Что-то тут не то. Скажи отцовское благословение. Скажи родительское благословение. Это благословение, не которое записано в 28, но которое записано в 27. Это благословение пророческое. И вы увидели сложности, которые расставил, прежде подарить это благословение. Потому что это благословение, он не получил это от Авраама. В 28 это благословение, которое получил от Авраама, просто передает. За это не надо платить, потому что Авраам заплатил за это. Но это благословение другое. Благословение Авраамова исполнится позже. В жизнь Якова. На самом деле, оно, благословение Авраамова, исполнится в нем только одна часть благословения исполнится. Это то, что у него будет много детей. Вы не слышите? Потомство твое. Потому что остальное, все обетования от Авраама, Исаака и Якова исполнится через 12 коленов. Конечно. Поэтому это благословение будет ждать свое время. Но благословение, которое двигало этого человека до Египта,
Это то благословение, которое Он получил от Отца, как духовный Отец, как физический Отец, в пророческом стиле, за который заплатил. Именно это благословение становится гарант к тому, чтобы когда усугубляется ситуация, становится хуже, начинается сверхъестественно в жизни. Кого? Якова. Давайте теперь я вам что-то скажу. Вы такие сверхъестественные вещи, такие сверхъестественные явления читали и замечали в жизни Исаака? Алло? Нету. Нету. Поэтому видите в жизни Исаака, как будто бы мало чего происходило. И вообще сверхъестественное, которое было, только одно. Или даже два. Это когда была засуха, голод. И земля не давала урожай. Все сели, ничего не получили минимум. А он посредник тоже сел, но получил много. Кроме этого, вы не увидите ряд чудес. Ангелы не открывались ему, ангелы не приходили к нему. То есть вы заметите, жизнь Исаака, это как такой спрятанная жизнь без шумных движений Бога. Как будто бы он только ждал время, пока его дети укрепятся, и он передаст. Конечно. Потому что на него действует только одно благословение Авраамова. Но когда он сообразил и благословил Исаака, вы увидите, жизнь Исаака совершенно другой. Жизнь Якова совершенно другой. Мы видим знамения, мы видим чудеса, мы видим вмешательства, мы видим то, мы видим другое. Почему? Именно это отцовское благословение, родительское благословение, материнское благословение сделали это дело. Итак, есть некое благословение, которое готовит нас к сверхъестественному. Из-за этих благословений ангелы посещают людей. Из-за этих благословений люди имеют столкновение с Богом. Из-за этих благословений. Поэтому мы видим, когда он стоял там и увидел человека именно на берегу реки, ветер камыша, да? Непонятно, ночь, 2-3 часа ночи. Первая реакция – убежать оттуда. Именно это благословение сработало так, что у него появилась смелость проверить, что это такое и кто это такой. Он обнаружил, что это человек. Именно это благословение дало ему интуитивное духовное знание, осознать, что этот человек непростой. Но почему-то он не воспринял его за демона или за привидение. Именно это благословение дало его дух способности познать, узнать, распознать, что этот человек является человеком, но непростой, и он от Бога имеет благословение мое. Братья и сестры, вас не удивительно, что люди не просят благословения, особенно в трудной ситуации, у кого попало. Я пойду к своему пастору, я позвоню епископу, я пойду к братьям и сестрам, которые я знаю, чтобы они благословили меня, потому что у меня трудная ситуация. А он бросится на человека, который никогда не знал, в такие ужасные обстоятельства, и непонятно, может быть, он просто привидение. Вместо благословения он тебя задушит или прокляст. Что-то давали ему понимать, что этот человек другой, этот человек может его благословить. И вы должны понимать, что у патриарха было понимание, что только старший имеет право благословлять кого? Младшего. Поэтому, когда он требовал у него благословения, это значит, он видел в нем, что он старше его. Кто, как не патриарх, может быть старше? Кто же может быть старше над патриархом? То есть в нем было внутреннее понимание и откровение, что этот человек старше меня в духе. Они не встречались. Он не знал его. И в такие трудные, непонятные обстоятельства. Кто он? Откуда он? Он держится за ним и говорит: благослови меня. Вы со мной? Аллилуйя. Теперь вопрос. Почему он просил и требовал благословения? Мы часто просим благословения.
Nous заметили, он там не просил. Он требовал. Он дрался. Потому что этот человек сказал, отпусти меня. Потому что зашло солнце. Понимаешь, брат мой и сестра, этот человек не человек. Это ангел. Ангел физически, поскольку физически ангел является духовным, он сильнее человека. Вы со мной? И чтобы ангел уйти, не обязательно, чтобы его отпустили. Он может что делать? А? Исчезнет. Или он может ускользнуть. И он может резко ускользнуть, что тот не успеет даже увидеть, где он. Почему-то ангел говорит, отпусти меня. Давайте мы сегодня вспомним это местописание. Почему ангел, скажи ангел, именно не какой-то вообще Божий ангел просит у человека, отпусти меня. Мы-то знаем, что он может мгновенно исчезнуть. Или ускользнуть из смысла, и он не найдет его. Что же, как же Яков держал ангел, что ангел не мог смыться? Как это? Какие силы в данном случае появились у него, чтобы держать ангела так, что ангел не мог ни исчезнуть, ни убегать? Аминь. То благословение, которое он получил от Отца через эту плату, пророчество благословения, дали ему способность держать ангела так, что ангел не мог ни исчезнуть, это что-то, не мог ни исчезнуть и не убежать, ускользнуть. Что за благословение такое? То есть это благословение работало в нем так, что в духе он мог арестовать ангела. Вы знаете, что это подобного рода мы читаем в Библии только в одном случае. В книге Даниил. Когда Даниил молился, и Бог высвободил ангел, Бог не может ошибаться. Он знает, что если он поручил это ангелу принести ответ, то есть по логике Бога, это ангел дойдет до земли к Даниилу. Но, увы, это ангел был арестован во втором небе. Там ребята, князья бесовские, восстали и сказали нет. И они окружили его, не пройдет. Это единственный случай, где мы косвенно узнаем, что второе небо ангелы не могут пробиться. Второй случай находится на земле у Якова. Алло? Алло? Как он боится брата? Брат всего лишь человек. Всю ночь мучается, что он убьет меня. Он убьет меня. Мой брат, он знает его, он косматый, он серьезный, он боксер. Он знает его. Он боится его. Но боясь брата, он держит ангел, что ангел не может ни исчезнуть, ни убегать. Что за сила такая? Это все пришло к нему. Братья и сестры, Бог дает церкви сегодня откровение. Церковь сегодня на земле знает вещи, которые дьявол никогда не узнает. Давайте я поделюсь с вами некоторыми маленькими откровениями. Мы не знаем, что такое благословение. Мы шутим с благословениями. Родные братья стали врагами, и старшие решили убить младшие не из-за денег, а из-за благословения. Сегодня это происходит? Нет. Сегодня я благословляю кого-то миллиард раз.
Другой стоит рядом. Смотрит, да, мало ли что сказали. Мы не верим в благословение. Учение об отцов, которые я начал сейчас, один исключительный момент – это благословение. Я сказал вначале, не иметь духовных отцов – это не грех. Потому что это вопрос смирения. О, как нам трудно быть смиренными. Мне однажды кто-то сказал, мы все куплены одной кровью. Мы все названы детьми Божьими. Мы все, каждый член церкви Иисуса Христа. Чего ты себе делаешь? Чего ты себе делаешь? Это что-то. Ты что? Просто есть вещи, которые мы не говорим. Потому что церковь еще не созрена. Отцовское благословение дается не по голосу, не по просьбе, а по цене. И не постоянно, а в серьезный случай. И человек вооружается этим благословением. И когда все меняется, он падает на колени в пасе и сказал: Господь, мой отец, моя мама, которые родили меня с утробы, вот эти слова сказали обо мне. Хоть убей меня, они должны исполниться. Небо откроется. Небо откроется. Даже твой отец скажет, как у тебя получается. Потому что не он это будет делать, а благословение, которое высвободил. У Исаака не было такие приключения с Богом. Но за благословение, которое высвободил на сына, у Якова, смотрите, море приключений с Богом. У него появилась способность держать ангела так, что ангел никуда не денется. У нас с тобой таких нету способностей. Почему? Аминь. Аминь. Когда я начал наблюдать мужи Божьи, которые говорят, когда я молился, вдруг перестал ко мне ангел и начал говорить со мной. Я говорю: Господь, неужели они другие дети? Или мы не твои дети? Я тоже молюсь столько же, как они. Так же плачу, как они. А в чем разница? Мой наставник говорит так. Однажды, у нас время есть еще, да? Однажды он, это не мой наставник, это один из учителей просто. Он поехал в другую страну, в Южной Америке. Южной Америке. Латинской Америке. Призвали его на служение, там была конференция большая. Ой, это то, что меня сокрушило. Он приехал туда и дали им расписание, кто как, потому что мужи Божьи отовсюду позвали. Там несколько дней будет. Жили в гостинице. У него там свой номер люкс, он жил там. И посмотрит на расписание, и он видит, что утром будет проповедовать один американец, тоже служитель. Посмотрели на него, сказал. А потом он, после обеда, он сказал: держись, потому что когда я выйду, все забудут, о чем ты проповедовал. Бог да простит меня. Если церковь растет, однажды я возьму эту проповедь, я расскажу вам, что он говорит там. Такие вещи мы нигде не слышали. Библия открывается полностью. Он говорит: у меня есть тема. Когда я поделюсь собрание, несколько десятков тысяч людей забудут тот американец, который выступал передо мною. И он целый день не кушал. Когда стучал, говорит: нет, ни еда, ни вода. Накануне, то есть до этого, он молился всю ночь. Он молился. Дух Святой посещал его. Он был в огне, как обычно. Он знал, люди получат чудеса, уши откроются, коллега будет ходить, мертвые воскреснут, потому что всю ночь он молился весь день. И утром он задремал чуть-чуть. А потом, когда он вышел после сна, он смотрит рано по утру. Нет, даже накануне, когда стучали, раздавали еду, он посмотрел, вот тот американец жил рядом, принесли еду, и он говорит: Кока-кола принесите. Он говорит: завтра у нас служение, а брат мой, ты там только и кушаешь. Каждый раз просит Кока-кола, просит чай, просит. Говорит: как ты будешь кушать, ты завтра будешь служить? Я говорю вам правду, я слышал это. Он говорит: я не такой. Он молился, постился. Утром смотрит,
Tot вышел чуть побольше, да, этот американец. Вышел рано по утру, бегает рядом с этим бассейном, да, бегает туда-сюда, оп, а потом прыгает, и потом и находится, он проснулся, он продолжает молиться, выпил кофе, и смотрит рядом, через окно, он видит вот там, целые 1,5 часа, он то войдет в воду, то выйдет, берет Кока-Кола, ходит, то войдет в воду, выйдет. Он говорит, как он будет служить? Братья и сестры, эти свидетельства сокрушили меня. И потом настало время. Он оделся, в 11 начинается утреннее служение. А все вышли, там стадион полный людьми. И он сидит, он говорит, я сидю в первом ряду, потому что я тоже приглашен как служитель. Он говорит, в основном проповедники были белые. Я там один черный, и меня не очень знали. Я не был очень известен. Я знал, что Бог поднимет мое имя сегодня. И началось служение. Поклонение. А потом сказали, теперь мистер тот американец выходит. Он берет микрофон. Он говорит, я захотел пересесть. Потому что это человек может делать? Он кушает постоянно. Все утро только развлекается в бассейн. Кока-кола. Что? А я постился. Был худым, еще худей. И я чувствую вибрацию помазания. Я там не трачу время тут. Подготовив время для меня после обеда. Он вышел, американец. И тут сделали вот так, взяли тетрадь, смотрели свои проводы. Говорит, что там смотреть? Это было давно. Сейчас он другой муж Божий. Бог воспитал его. И он говорит, когда этот американец вышел, взяли микрофон, ходили туда-сюда. Сказали, поднимите ваши руки. Иисус. Пол зала был на земле. Он не посмотрел. Посмотрел так. А потом этот американец ходили туда-сюда. Сказал, так, в коляске. Кто еще в коляске? Там море людей, понимаешь? Иисус, встаньте! Пум. Вышли на свидетельство несколько десятки. Я силен. Он был в шоке. Он вышел, пошел в комнату. Сказал, Господь, я не понял. Я говорю правду, я слышу это свидетельство. Я в тот день чуть не плакал. Он начал молиться, шатарабаба, ты меня объясни, шатараба, что это такое? Он взял мои силы. Бог сказал, успокойся. Ты знаешь, как его зовут? Да, объяснили, что он зовут какой-то штат. Ты знаешь его отец. Иди после служения, спроси, те, которые пригласили его. И он вернулся в зал. Зал был наполнен движением. Глаза открывались, уши открывались. Люди бегали туда-сюда. Ура! Он не проповедовал. Творил чудеса. Потом перерыв. Он сказал, Господь, я не смогу проповедовать. После такого гиганта мне там нечего делать. И он подошел к тем, которые пригласили. Он спросил, а муж Божий, который... Он назвал его теперь муж Божий, который служил только что. Он говорит, это сын такого-то проповедника. А тот, его отец был апостолом. А тот отец был апостолом. А тот был воспитан у такого Божьего генерала. И он сказал, когда он благословил, как духовный отец, сказал, все твои потомства будут творить, что я творю. Поэтому он порой не постится. Бог сказал, ты услышал? Потому что на него действует благословение Отца. Он сказал, с того дня я положил в сердце быстро найти духовного Отца. Он нашел его. Он говорит, поэтому иногда я пошусь, когда Дух Святой говорит мне. Но чтобы я действовал, мне не всегда, не обязательно поститься. Я не напрягаюсь, как я напрягался раньше. Одно я делаю. Я провожу время с Богом и много читаю Библию. И кушаю. И пью Кока-Колу. Но когда я выхожу, держись. Потому что когда не срабатывает, я закрываю глаза и говорю, Господь, ты же поставил отец надо мной. Когда я ехал сюда, он же говорил эти слова. А в чем тогда дело? И когда я начал молиться, чудеса творится. Я слышал это.
Я слышит, я был в шоке, сказал Господь. Господь сказал, потому что мы можем знать иногда главное, но есть некоторые вещи, принципы, уставы, закономерности. Они как будто дополнительные, но чаще всего именно это дает успех. Вы знаете, много кто знает имя Иисуса. Мы поем именем Иисуса. Мы молимся именем Иисуса. Давайте я возьму больного. Я поставлю вот здесь. Как бы ты не доказывал мне, что ты очень крутой верующий, мы скажем, помоли за этого человека, чтобы это заболевание исчезло тут же, потому что имя Иисуса Христа может это сделать. Я посмотрю, как ты это сделаешь. Хотя имя Иисуса и власть имени Иисуса – это главное. Но, увы, этот человек сказал, Иисус! Коллеги начали стоять. Но когда он говорил Иисус, никто не стоял. Потому что второстепенная, она проталкивает главное. Иметь имя Иисуса мало. Должны быть еще второстепенные вещи. Одно из них – это пост. Одно из них – это знание Писания, иметь откровение. Одно из них – это встреча, энкаунтер, который ты имел с Богом. Одно из них – это благословение Духовного Отца. Ты можешь спорить со мною, мне пополам. Я это увидел, у моих наставников это работает. Не потому что, когда говорят, что у кого-то есть Духовный Отец, потому что теперь он какой-то мелочь, он и не Божий. Нет. Просто в армии. Знаете, что в России есть армия? Любой человек, который в армии, мы скажем, что он служит где? В армии. Но внутри армии, хотя все в армии, и общее название, все служат где? В армии. Но внутри армии есть что? Конечно. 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 Благословение отцов. Именно эти благословения отвечают за твои сверхъестественные с Богом. Да, иногда Бог, будучи милостив, человек может иметь встречи с Богом, даже не имеющий духовных отцов. Иногда бывает. Бог – это Бог, который любит делать исключения. Потому что Он видит сердце человека. Иногда видит, что человек действительно ищет, жаждет Бога. У него нет ни пасторов, может быть такого. Но чаще всего это исключение. Но даже вырастая на эти личные переживания, Бог все равно вернет тебя к этим закономерностям. Есть люди, которые начинали в чудесах. Позже Бог вернул их, чтобы они начали следовать Писанию, ходить у кого-то учиться. Братья и сестры, когда я начинал служение, я начинал пророчествовать. Когда вы позовете студенты, которые уже сегодня дедушки, бабушки, да, в Африке, в Америке, везде, во Франции, с которыми мы начинали, когда мне было 22 года, я не был служителем, я даже не мечтал об этом. Я даже споткнулся, ушел в мир. Это те ребята из Ганы, из Нигерии помогали мне, посещали меня в общежитии. Я прятался, потому что я не хотел. Я потерял вкус Богу. Они меня завоевали. И они еле-еле вытаскивали меня даже на их домашнюю группу, которая была тогда недалеко от вокзала. Там Фостер жил, там еще кто-то жил. И меня приходили, они говорили по-английски, вот. И кто-то передавал мне по-русски, еле-еле он говорил, еле-еле я понимал. И вдруг Дух Святой сходил на меня, я входил в себя, пророчествовал, были точные пророчества, часами. Когда я успокаивался, думал, Господи, что со мной? Я не понимал это. Но когда это стало усиливаться, я сказал, нет. Хотя сверхъестественное происходит со мной, и Бог положил мне на сердце, приходить к Кеннет, чтобы он учил меня читать Библию. Чтобы он объяснял мне, что со мной происходит. И я стал подчиняться ему. Как бы ты ни был гигантом,
Esy ny patsinisa boka ny vernion tibia que pariadak imena tserkvi que pastor que nastavni kam poje dia manivsili asa vatusulje eta dakazana niche vonis jelait patamonsta stalkana vene encounter streets bogam vidividiene pavsudo daminen ktoni nujen kadia maluz angles buskaitsa skora tinira spaznaish когда придут ангелы нет Бога. Этот путь не мы первый начали. В воскресенье я поговорю с вами об этом же по-другому. Вы удивитесь. Этот путь не мы начали. Братья и сестры, как вы думаете, что сохранили апостолов? Первый, что они не заблудились. То, что они были с Иисусом? Нет. Многие были с Иисусом. Много были с Иисусом. Что сохранили их, что у них переключалось именно встречи с Богом, сверхъестественно, очень много. Давайте прочтем это местописание. Две вещи сделали так. Евангелие от Луки, 24 глава, с 48-49 стиха. Я пошлю обетование Отца моего на вас, и вы оставайтесь в городе Иерусалима, доколе не облечете силы свыше. И вывел их вон из города до Вифании, и, поняв руки свои, благословили их. Вот об этом идет речь. Те, которые присутствовали там, и которые не присоединились к тем, кто благословили этим благословением, они не переживали сверхъестественным. Когда будете читать всю Библию, вы увидите. Не было. Исключение было только одно. Это Павел. И даже позже Павел должен был прийти к кому? К первым апостолам. Конечно, подать им руку, чтобы они поговорили, а вы идите туда, к обрезанным, а я иду к необрезанным. И тогда он усилился. Как ни крути, Бог приведет тебя в порядок. А если не подчиниться, позже вместо ангела придет Люцифер. И ты не узнаешь это. Это первое, что дало этим апостолам быть в сверхъестественной жизни. И второе. Не потому, что они были с Иисусом. Много были с Иисусом. Позже они заблудились. Второе, запомните это. Это учение. Поэтому апостолы сохранили и поступали. И они умерли. Из-за чего? Из-за учения. Павел будет говорить об этом Тимофею. Знай, чему ты научен. И кем ты научен. Конечно. Подожди. Разве у Тимофея не было возможности читать Писание? Разве сам Павел не говорит ему, вникай в себя и в... Аминь. Так поступая, себя спасешь и ближние. Где-то он еще говорит, на самом деле, ты с детства знаешь Писание. Но несмотря на это, он-то читает, он-то с детства знает. Бабушка читала ему. Он читает Писание. Апостол рекомендует. Но он говорит, знай, чему ты научен и кем научен. Вот оттуда идет речь. Конечно. Человек имеет доступ к сверхъестественному не потому, что он выучил всю Библию. Потому что он запомнил все места Писания. Нет. Во все это Библия человек должен получить целенаправленное учение, обработано отцами. Одна Библия сделали некоторые сектантами, сделали других католиками, сделали третьи баптистами, сделали четвертые православными, сделали юзистами, и между некоторыми идут что? Битвы. Одна та же Библия. Поэтому то, что человек знает Библию наизусть, это меня не берет. Поверьте мне. Библию необходимо знать, но это не определяющее. Значит, сатана знает Библию больше, чем ты. Ну и что? Теперь он стал Божий? Значит, Иисус мог прийти и сказать, идите сюда. Помазание, помазание, помазание.
Это вошло в них. Потом сказал, читайте Библию и служите. Он так не сделал. Вы нигде не будете читать, что Иисус делал акцент на помазание, на благословение. Он делал акцент на что? Учение. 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 Даже поэтому, когда они могли где-то что-то делать не очень правильно, они собирались, говорили, что же Господь учили нас? Учение. Ученики умерли из-за учения, которое они держались. Павел, когда он учит своих детей, он говорит, знай, чему ты научен и кем. Важно, чему мы научены. Почему он не говорит, ты читаешь Библию, так и поступай? Нет. Потому что Библия кто-то должен изучать, сделать резюме, проверить перед Богом. С советом многочисленных людей, которые прошли путь раньше, чем мы. Поэтому, когда я слышу такие реплики, какие там отцы, какие там гиганты, мы все одинаково. Глупость. Это человек не понимает ничего. Это глупость называется. Поэтому в жизни таких людей вы не увидите сверхъестественное. А если и было, позже будет бесовское. Я говорю вам правду. Это проверено отцами веры, которые прошли путь более успешно, чем мы с тобою. Мы в 2 классе находимся. Они закончили университет Бога. Они оставили на земле такие плоды, которые мы с тобой только мечтаем. И одна из вещей – это благословение к сверхъестественному. Аминь. И эти благословения, они приходят от Отца, духовно. Иногда от физических родителей. Но я показал, как это завоевать. Эти благословения надо завоевывать. И эти благословения требуются в самой сложной ситуации. Когда ты меняешь жизнь. Или когда большое дело начинаешь. Или когда ты решаешь жениться. То есть самая серьезная ситуация перемен в жизни, которая определит твою судьбу. Востребуй это благословение. Возьми это. Кто-то говорит, а это благословение становится как-то купля-продажа, что ли? Я не знаю, как это может вырастить. Но я знаю, как Сауль сказал. Мы пойдем к прозорливцев. Что же мы ему принесем? Купля-продажа, не знаю. Одно знаю. В духе есть, кроме заповедей, есть еще и уставы. И кроме уставов, есть еще и принципы закономерности. Вы со мной? Пусть Бог благословит нас. И пусть Бог поможет нам, чтобы это понимание начало растворяться в нашем сердце. Дабы в свое время мы могли иметь глубокое отношение с Богом. И также с теми, которые Бог привлек в нашу жизнь. С духовными мамами, с духовными отцами, которые мы знаем и которые мы не знаем. Что мы были именно в глубокое, тесное отношение в духе. Дабы в нужное время мы могли включить эти закономерности. Аминь. И тот наставник сказал, с того дня я понял, как необходимо иметь духовных отцов и духовных родителей на земле. Тот ел и пил. Я тут голодал и постился. Он творил больше чудес, чем я. Когда я вышел, мою проповедь, которую я знал, что сокрушит людей, чудес были мало. Бог сказал, ты трудился, молодец. Но тот не только трудился, он вошел в труд своих родителей. А его родители платили дорого, много, долго. И они выпросили у меня такое благословение, что я передал им это, и они передали ему. Поэтому у него не только его собственные пасти работают, но плюс к этому приходит благословение родительское. Поэтому, сынок, успокойся, не конкурируй. С того дня, сегодня он является очень сильным муж Божий. Но вот куда Бог, как Бог его учил. Но во всем требуется смирение. И я молюсь и благословляю Церковь Дом Божий. И каждый человек, который будет смотреть это учение на видео, не судите меня строго, ибо я тоже учусь. Как мы учимся? Мы учимся у разных людей, которые мы знаем, что жития их благословляет Господа. И служение их наполнены добрыми плодами. Плоды, которые проверены не в течение года, не в течение 5 лет, но в течение десятилетиями, 40 лет. Масса тысяч людей, которые прошли через это служение мужей Божьих, которые сегодня стали служителями. Я не могу игнорировать опыт таких людей.
Если они делятся с нами, как Бог давал им прорыв. Как бы я не имели 10 звезд на лбу, я сниму их, чтобы взять их опыт. Потому что у меня плоды мизерные. Я 15 лет в служении, я вижу мизерные плоды. А эти люди прошли путь за 15 лет. Они открывали церковь за церквами, где были тысячи людей, которые сегодня являются апостолами, пророками через их служение. Как я могу игнорировать их учение? Как? Это называется быть глупым в Боге. А в Боге мы не соглашаемся быть глупым. Поэтому будем учиться. Сегодня я передал вам это слово, которое я принял от моего наставника. Благословение к сверхъестественному. Есть ключевые благословения, которые спускают ангелы. Ты не постишься, ангелы приходят. Ты молишься, ты попадаешь под волну Духа Святого. Ты молишься, чудеса умножаются. Ты сам не веришь в это, потому что ты чувствуешь, твоя вера не дотягивает. Но это происходит. Почему? Потому что ты подключился к некоторым людям, которые ты принял. И ты созидаешь отношения с ними. И они становятся твоими родителями. И когда они благословляют тебя, когда ты вступаешь в сферу своего призвания, тогда все меняется. Мало усилий, но больше урожай. А когда этого нету, ты будешь пастись 40 дней. Даже головные боли ты не исцелишь. Не исцелишь. Не исцелишь. Не исцелишь. Говорю вам правду. Ты будешь пастись 3 дня, ты будешь пастись неделю. Да, я верю в силе поста. Но есть вещи намного важнее и намного динамичнее, нежели твои личные посты. Мы должны поститься, мы должны читать Библию, мы должны часа молиться. Но есть вещи, которые помогут тебе больше. Апостолы, они не умели молиться первые годы. Они не постились ни разу. Они изгоняли бесов больше, чем ты. Ты сегодня постишься много, 2 демона не можешь изгонять. Насморк не можешь исцелить. Апостолы, когда они начинали, они не постились. Они даже не умели молиться. Они пришли к Иисусу и сказали, научи нас молиться. Это значит, они не умели. 2 года. Господи, как ты можешь надеяться на них? Они даже молиться не умеют. Фарисеи посмотрели. Сказали, наши ученики постятся 2 раза в неделю. А твои кушают и пьют. Как они могут быть Божьим? Иисус сказал, успокойтесь. Они вошли в мое благословение. Они вошли в мой труд. Я постился 40 дней. И когда я вышел, я другой. И когда я потащил их к себе, мой пост считается на их счет. Поэтому, когда они вышли в Самарии, они сокрушали небеса. Демоны кричали. Они сгоняли бесов. Коллеги вставали. Но они не умели молиться. Ни один день не постились. Почему? Потому что кто-то заплатил цену. Исаак заплатил цену. Аллилуйя. Авраам заплатил цену. Поэтому, когда он принес эту дичь, он вошел в дух. Сказал, благословляю тебя. Будет у тебя то и другой, третий. И когда он ушел, благословение двинулся. Давайте я скажу вам секрет благословения. Именно такие благословения разные. Именно такой форма благословения делает 2 вещи. Послушай меня, пожалуйста. Оно высвобождает то, что называется Божье благоволение. А благоволение Божье, я поговорю в будущем. Вы это слово просто знаете. Вы еще не знаете, что это такое. Божье благоволение. Братья и сестры, благоволение Божье на человека, если она есть, она находится на голове. Теперь, благоволение Божье на человека, которые были благословлены отцом, пророческим благословением отцовское. Благоволение Божье идет впереди него. Вы слышите меня? Она не на голове, она идет впереди него. Поэтому это благоволение, что делает? Открывает путь впереди него. А просто благоволение Божие, оно на человека. И когда человек своими сторонами открывает дверь, тогда он входит туда вместе с благоволением Божьим. Но у этого человека по-другому. Это благоволение стало впереди него.
И когда он приближается к двери, не он борется и открывает дверь. Что это делает? Благоволение. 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 Это то благоволение, которое было сопутствовало Есфир. Когда царь смотрит на нее, между ей и ним стоит что? Благоволение. Поэтому мысли и красоту, все он видит через призму благоволения. Все, что она попросит, он даст ей. Конечно. И второе, что делает такой вид благословения, это активность ангелов. Аллилуйя. Аллилуйя. Активность ангелов. Вы знаете, ангелы бывают активны по-разному. Я заканчиваю. Один из характеристик активности ангелов это то, что оставит невидимо, выйти на видимо. Когда ты сидишь там, твой ангел с тобой. Но ты его и не видишь, и не чувствуешь, и не нюхаешь. У ангела есть запах. Определенное благословение делает так, чтобы вывести ангел в невидимо, в неощутимо, в видимо. Это то, что вы видите, я читал. Поэтому этот ангел, если мы с тобой сидели рядом с Яковом, мы даже не заметили этого человека. Я могу вам сказать это. Но он не только заметил его, он заметил, понял, что этот человек непростой. И притом это человек Божий, это человек посланный от Бога. И самый крутой, он понял, что у этого человека есть мое благословение. Родительское благословение притягивает других мощнейших благословений. Это благословение сделало его способным держать ангела, что ангелы в руках Яков не может исчезнуть. Для меня это стало чудо. Я читал это раньше, я не понимал это. Как это? Ангел говорит, отпусти меня. Нет, вы не понимаете. Ангел говорит, пожалуйста, отпусти меня. Отпусти меня. Он говорит, из моих рук не уйдешь. Вообще, если это ангел держал человека, я бы верил. Но человек держит ангел. И ангел просит. Когда я был в втором курсе учения Христовой, меня учили так, что Бог просто помиловал, просто ангел, делал вид. Ты что? Когда меня переучили по-другому, я понял. Ангел делал вид. Ангел сказал, пожалуйста, отпусти меня. Я не могу идти из твоих рук. Благословение Отца. Спасибо тебе, Господь. Это не то благословение, которое я могу сейчас включить. Оно не срабатывает. Это другие благословения. Вы заметили, в каком контексте это делается? И кто это делает? И когда это необходимо? Это называется благословение для сверхъестественного. И тогда начинается много духовных переключений в жизни людей, которые мы с вами часто ищем. Некоторые из нас скучают по ангелам, разве нет? Некоторые из нас скучают по Иисусу. Я читал и явлюсь Ему сам. Никакое явление. Он же обещал нам. Чего-то не достает. Чего-то не достает. Иногда у кого-то это может быть. Но это исключение. Один человек из 50 тысяч. Поэтому, когда берешь много верующих, даже все церкви в Ростове, ты не увидишь, чтобы люди хвалили, сказали, вчера я молился, вдруг появился Иисус. И говорили мне то и то, я видел его четко. Мало вы услышите об этом. Где-то вы услышите, но иногда это просто фальшь. Это какое-то там одурмание, какое-то разума. Реальное посещение становится редкостью. Почему? Неужели мы не дети Божьи? Неужели не о нас написано, ангелы, они являются служебными духами, которые посланы кому? Конечно. Почему служение ангелов у нас, в наше поколение, стало просто воображаемой вещью?
Почему не видим это наяву? Когда мы наставник служит, он говорит, во имя, ой, вас там, мой ангел подошел, он видит его. Почему бы нет? Почему бы нет? Но вы видите, это не происходит. Понимаете, мы можем лелеять себя друг друга, говорить вещи какие-то, поверьте мне, мы много чего говорим друг другу. Это вводит нас в состояние сонливости в духе. Мы должны говорить трезвые вещи, которые написаны в Библии. Дополнительных рычагов у нас нету. Мы не знаем об этом, а если знаем, мы не принимаем это. Потому что мы сами, и да не будет так с нами. Аминь. Я продолжу эту тему в воскресенье во имя Иисуса. Я молюсь, чтобы Господь дал нам благодать на благодать. Чтобы это не было просто говорение, чтобы это не было шум, чтобы не было просто проповедь, чтобы это было Божье наставление, которое даст нам доступ к той благословению, о которой написано. Как? К тому благословению, которое написано. Чтобы мы могли осознать, какое богатство славного наследства, которое мы имеем от Отца, как святые. Аминь. Слава Господу. Мы на это заканчиваем. Спасибо вам за ваше долготерпение и благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. Спасибо.